Когда ты котенок мамочки, вот он, мамин нос и ресницы. Тебя так пугают бабочки и удивляют птицы. Деревья такие огромные, бездонно глубокие лужи, и персика полспелого, томного, вполне уж подходит на ужин. Когда сладок сон в колясочке, одни все летят, как зорницы. Дядя напишет сказочки, и Даше, конечно, приснится. Из них светлое, доброе самое, с синичками и стрекозами, с земфирными пеликанами, а не с колючими розами. Проснешься и в путь тропинками аптекарского огорода, сверкая в траве ботинками, вдыхая по-детски природу. Вот вырастешь, станешь взрослая, найдешь среди других фотокарточку, в ней август и липы рослые, нам с мамой чуть за двадцаточку. И ряска на старом пруде, и лето почти в зените, и ты улыбаешься людям, и солнце теплейшие нити. Купаются рядом с кувшинками, где карпы играют в салочки. Приди сюда вновь за снимками, пусть вновь будут утро и бабочки.